Спасибо, что вы вспомнили вот эти основные партии, основные спектакли, роли, которые остались в вашей памяти, которые, естественно, в памяти зрителей, в нашей памяти остались. Но вот вы, наверное, прошли такой вот богатый путь выступлений на сценах других театров, других городов, других стран, где вы побывали, вот со спектаклями и просто с концертной деятельностью. Да, вот, эта деятельность у меня тоже такая, говорится, обширная, вот, и занимает уже немалое место, тоже главное, может, не главное, но тоже немалое место. Вот. Мне пришлось много объездить так сказать, и театров, я в многих городах гастролировал на сценах и Киева, и Харькова, и Молдавии, и Молдавского оперного театра, откуда начались гастроли мои в Италию и нашего коллектива по моей инициативе. Вот. А так и, связь, да, и творческая многолетняя, да, да, многолетняя, нашем, да. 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 Вот. и с концертной деятельности по городам Волги, на Дальнем Востоке и даже представлял искусство в Афганистане. Вот, Пила еще Афганистане. Так что моя деятельность концертная была очень насыщенная, а насыщенная да, и интересная mm -hmm. в, в этом плане. Вот. А теперь, конечно, я в основном занимаюсь педагогической работой. Вы пришли педагогом, не сразу, вы параллельно стали преподавать в нашей mm -hmm. Донецкой консерватории. И у вас появились ученики. Mm -hmm. miam yeah. Чтобы быть хорошим преподавателем, нужно любить то, что преподаешь, и любить тех, кому преподаешь. Василий Ключевский Воспитываю тоже молодое поколение, молодых певцов. Для меня это очень доставляет большое удовольствие, когда я вижу, что я вкладываю свои труды своих будущих питомцев. питомцев. И он не mm -hmm. демонстрирует, продолжает меня, как говорится, в этом самом... Вот голоса. На, голоса значит, волоса хорошие быть. есть, да, голоса очень хорошие, но их надо, конечно, с ними очень э, много Шифровать. работать. Да. Как говорится, это педагог, это тоже скульптор, который получает какую-то, так сказать, глыбу, если можно так сказать, и вытесываете с нее фигуру. Вот это сразу видно, понимаете, стремление, желание. Вот у меня в этом году поступил из подготовительного отделения. Мальчик два года со мной позанимался. Вот, он пришел тоже, нигде не занимавшийся, ничего. Ну, настолько целеустремленный, такой одержимый. Вот, ему всего было 18 лет, мы его приняли, сейчас ему уже 20. Ну, вот, он сейчас поступил на первый курс, тенор, тенор у него. Так это сразу результаты видно, понимаете, вот стремление. Даже он сейчас показал такие результаты, что и на старших курсах не показывает. Первая моя выпускница – это Валентина Перова, которая сейчас народная артистка России. Вот, вот это первая моя… Которая, Где она поёт? На оперном театре. Да. Mm -hmm. Вот. И вот это первая моя была выпускница, которую я довел от первого курса до, до последнего. Mm -hmm. А потом уже пошли, конечно, такие выпускники, как… Фатима Косяненко, сейчас заслуженная артистка Украины, солистка нашего оперного театра. Вот. Потом Любовь Доброноженко, которая солистка драматического театра нашего, тоже заслуженная артистка. Вот. Для меня это большая честь и радость, когда я вижу, что мои выпускники вот достигают такого, такого, уровня. Вот. вот тенор Хамраев Володя, который мне тоже работает в нашем оперном театре, Анна Максудова, лауреат международных конкурсов. Все они лауреаты у меня международных конкурсов. Вот. И, особенно, и сейчас вот радует очень Валентина Феденева, даже лауреат международного конкурса, которая стажировку прошла в Большом театре и поет в спектаклях Большого театра и в нашем театре, это для меня очень большая честь и радость, и я радуюсь этому всему. Вот в прошлом году у меня закончила Леся птицкая, лауреат международных конкурсов, это моя дочь, которая закончила у меня Сейчас она преподает в спецколледже нашем музыкально-педагогическом. Вот, и в музыкальной школе на, на Гладковке. Вот, Такие, в общем, параллельно. Так, вот. Николай Семенович, вот я поймала вас. Леся Питецкая, это, как я понимаю, дочь Ирины Николаевны. Да, так? да. да. да? Вот, а вы прямо вот четко моя дочь. Как а, это прекрасно, а как, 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 как замечательно. В семейной жизни самый важный винт – это любовь. Антон Чехов. Моя, вместе. моя, потому что Ириша да, моя. Я вижу, что ваш. Вы знаете, я на что обратила внимание? Я смотрю на вас, да, а краем глаза я вижу, рядышком сидит Ирина Николаевна и слушает вас, как первый раз. Она знает вашу судьбу, от и до, как первый раз. Улыбка не сходит с ее лица. Она смотрит на вас улыбчиво и влюбленными глазами. А вот скажите, сложно трудно с артистом вот сосуществовать? жить, ну что любить его, наверное, трудно, потому что ну и поклонницы вокруг, и он принадлежит не только тебе, на сцене есть конкурентки, которые рядышком и во всяких сценах бывают с ним задействованы, а вот вот такая жизнь совместная, когда надо понимать его ритму жизни, его состояние, состояние его голоса, тем более тенора вот мужского голоса, которому надо беречь этот голос и в общем все. Вот это как? Вы знаете, как человек, он очень духовный mm -hmm. и очень любвеобильный. То есть дома он себя посвящает полностью дома, полностью Полностью семье. Для него mm -hmm. нет уже театра, не существует консерватории, ни студентов. Вот он пришел, переступает порог дома, да, Он и уже он все ваш. домашний мой полностью. Мой, и вот еще у нас кошка такая, Никуся, вот, которая mm -hmm. его ждет, любит. Я уже знаю, что он едет. Еще только в лифте поднимается, а она уже встречает его возле двери. Ну, и я вот это... знаю о том, что м -м, вот стоит иконка, вот на стене. Икона, вот там за моей спиной икона в доме, вот духовность такая вот существует, и я знаю, что Николай Семенович и сейчас с церковным хором занимается, к нему обращается за помощью хормейстеры этих церковных хоров, вот вот эта духовность и это венчание, это все у вас в семье присутствует, все. Какое отношение вы имели к выставке? Ну, Во-первых, у нас хранился крест в нашем роду, который был выпущен в единичных экземплярах и дарился с рук Николая II, дарился прославленным, высокопоставленным духовным лицам за заслуги перед Отечеством. Он с шапкой мономаха накладной и был выпущен трехсотлетию дома Романов. Вот этим крестом и крещена наша дочь. И так получилось, что меня всегда вопрос волновал этот, этой семьи. И так как я считала, что они мои, ну, сказать, духовная семья, то я считала своим долгом оправдать эту семью в глазах всех, и чтобы люди узнали правду о царе нашем Николае, о его семье, какие взаимоотношения были у них семья. Основа православия — это семья, это любовь к семье, к своим близким в первую очередь. Она основа — это ячейка семьи. Отношения, которые были в царской семье, настолько у них любовь была, взаимопонимание, уважение друг к другу. И как воспитывались дети, ведь все просто было. Настолько они просто воспитывались. Простая еда, уважение друг к другу и взаимовыручка настолько это трогательно. И вот это вот хотелось взять за пример, за образец эту семью, чтобы в каждой mm -hmm. семье у нас была такая духовность. Ведь к монахи приезжают по субботам. Отец Феодосий, отец Никодим, Николай Семенович ему уделяет очень много внимания. Mm -hmm. Мы туда ездим часто. То есть идет такая взаимообщение, духовность идет. И это настолько замораживает душу, он настолько возвеличивает, что вот какие-то зависти или какие-то ревности у нас просто в семье не присутствуют. Угу. Если кто-то один у него что-то получилось, то радуется вся семья. Угу. И так точно воспитана наша дочь. То есть Николай, говорят говорит, не тот, кто родил, а тот, кто воспитал родителя. Ну вот так вот есть, она воспитана в таких угу. традициях. Healthy, you. For the strength, the power, the light, Всяке життя прожити добре є довгим життям, так сказав багато століть тому відомий італійський художник, вчений, мислитель Леонардо да І з ним не можна не погодитися. Отож, я від усього свого серця бажаю усім вам життя довгого, щасливого, всім вам великого здоров'я і всього найкращого. До нових зустрічей, до побачення.